Шум братада, кельгама ялгат. Здравствуйте, дорогие друзья! Школа мордовских языков открывает свои двери для всех ребят, стремящихся познавать новые и изучать языки. Я Лиза и мой любознательный помощник Уйгарыш приветствуем вас на уроке макшанского языка. Шумбрат Лиза, шумбрата да ялгат. Ребята, сегодня мы с вами продолжаем наше путешествие в страну макшанских слов. Уйгарыш, подскажешь ребятам, какой теме посвящен наш сегодняшний урок? Конечно! Ребята, послушайте отрывок из стихотворения макшанской поэтессы Марши и догадайтесь, о чем мы сегодня будем говорить. Сирекойса, мокшентяльса, кортасембе, кельгазмяльса, мокшентяльс, как ваймаспеде, путость мокшень валхнин седис. Ребята, конечно, вы догадались, что в этом стихотворении говорится о словах. И наш герой сегодня — это вежливые слова. Многие из них вы уже знаете, а с другими мы познакомимся. Итак, тему нашего занятия мы назовем так: «Питни-вахт. Ценные слова». Поскольку благодаря вежливым словам каждый человек способен подарить частичку счастья и своего тепла другому. С помощью них мы можем изменить окружающий мир, может быть, даже совершить небольшое чудо. Друзья, я думаю, вы все воспитанные дети, знаете много вежливых слов на русском языке и умеете употреблять в своей речи. А вот знаете ли вы макшанский? Лиза, конечно! Ребята уже знают немало макшанских вежливых слов. Они умеют здороваться и прощаться на макшанском языке. Правда же, друзья? Вспомним их вместе. Шумбрат – здравствуй. Шумбратада – здравствуйте. Шумбраши – добрый день. Пара Шовдова – доброе утро. Пара Илядь – доброй ночи. Молодцы! А как звучат слова прощания на макшанском языке? Уйгарыш, напомнишь ребятам? Обязательно! Васидемазанг – до свидания. Няемазанг – до встречи. Вандес – до завтра. Вежливость – одно из особенностей речевого этикета, одно из важнейших качеств воспитанного человека. Уйгарыш, а знаешь ли ты, какие слова, кроме слов приветствия и прощания, относятся к вежливым? К вежливым словам относятся слова благодарности, извинения, просьбы. Правильный, Уйгарыш. Друзья, с этими ценными словами мы вас сегодня и познакомим. За оказание какой-либо услуги, за помощь, важное сообщение, подарок в макшанском языке принято благодарить словами: «Сюкпря» – «спасибо», «Оти сюкпря» – «большое спасибо». Сюкпря лездамангса – спасибо за помощь. Сюкпря тердимангса – спасибо за приглашение. Сюкпря казингса – спасибо за подарок. Сюкпря сембадангса – спасибо за все. Ребята, запомнили? Молодцы! Когда мы чувствуем вину, просим прощения за какой-то проступок, необдуманно сказанное слово или за что-то другое, мы скажем по-макшански так: «Простямасть», «извините», «простите», «простямак», «извини», «прости», «тяткяжие», «не обижайся», «тядыкяжие», «не обижайтесь», «моному выраван», «я виноват». Ребята, запомнили? Молодцы! Обращаясь с просьбой к кому-то, мы употребляем волшебное слово «пожалуйста», «пожалуйста». Лез тейне, пожалуйста, помоги мне, пожалуйста. Озада, пожалуйста, присядьте, пожалуйста. Мяргда азамс, пожалуйста, разрешите сказать, пожалуйста.
Молодцы, ребята! Теперь вы умеете благодарить, извиняться и просить прощения на макшанском языке. Друзья, в мордовском фольклоре встречается большое количество пословиц и поговорок, в которых не только отражается духовная культура народа, но и содержатся правила речевого поведения. Послушайте макшанские пословицы и подумайте, о каких правилах общения они напоминают. Васенда кулсент меле кортак. Вначале послушай, потом говори. Валть азсак мекяв кундасак. Слово скажешь, назад не воротишь. Ляпи валсь ломанть ширез шарфцы. Казимась каршак аровцы. Ласковое слово человека привлекает, грубое злобу вызывает. Кальдя вал азат, кальдя вал марят. Плохое слово скажешь, плохое и услышишь. Друзья, как вы поняли, в этих пословицах говорится о том, как опасны и обидны грубые слова, какие последствия могут повлечь за собой необдуманные фразы. Поэтому, ребята, обязательно 100 раз подумайте, а потом уже говорите, чтобы не обидеть друзей, знакомых, просто посторонних людей. Друзья, как быстро пролетело время! К сожалению, наш урок уже подошел к концу. Сегодня в нашем путешествии по стране макшанских слов мы встретились с ценными, вежливыми словами, узнали правила речевого поведения мордвы Мокши. Надеемся, что наш урок вам понравился и вам было интересно и познавательно. Мы будем рады, если вы продолжите путешествие в мир макшанских слов вместе со школой мордовских языков. До скорых встреч, друзья! Вася Тимазанг, Кельгама Ялга, Уляда Шумбрат.